они за очками в Сейчас третий раунд идет, и надо сказать, что Мануэль Чар сейчас оказался на полу во многом потому, что решил обострить. Вот когда он пытался подвигаться на ногах, перекрывался. Он был в общем-то больше безопасный. Но Альчар, видно действительно вышел э, драться. Он пытается, хотя э, э, трудно ему, конечно, приходится. Но вот он э, пытается сокращать дистанцию и пытается взорваться. Сейчас был достаточно удачный левый боковой. Вот еще одна попытка. Тем не менее, вот именно э, обострение, которое пытался сделать Чарльз во втором раунде, и привело его к он э, Встречный, четкий удар справа. Э, конечно, очень трудно защищаться от ударов Виталия, потому что они, как говорят, это корявая манера. Э, Понять, эти удары а, Але от такий намагається чинити тиск. Мануель Чар, до речі, назвали його мамою Махмудом, взагалі від початку. Мануель це вже а, такий ім'яний німецький манет. пропустив. Він і не, не бачить він більшість ударів Віталія Кличка, який викидає українець на сотиш. парень кстати говоря упорный надо отдать ему должное ведь он довольно много пропускает э, удары не сильные, но э, на первый взгляд весьма жесткие даже вот этот вот пост... тычок э, джебом очень неприятная штука в исполнении Виталия Кличко не говоря же о таких вот Намагається не відлипати від Віталія Клишка, постійно його переслідувати Чар, Він казав сам, що під підготовці все-таки брав до уваги досвід Дерека Чусови, який приблизно подібний, скажімо так, не зовсім в такій манері проводить поєдинного, можливо, більш активно по початок, хоча Де ще лише третій раунд. Ну і зустрічає. пропускает нас э, Мануэль Это можно на кулина. А ты прав, Очень много пропускает. Да. А, да. Еще один трудный раунд.